Можно еще, не знаю, там, ну, сексом заниматься иногда. Продолжение банкета. Нужно. Но это уже лишнее, это же не обязательно рассказывать, да? Хорошо. Можно и... расширить на Марион, да? Да, можно в Новгородск мотаться, в принципе. В Новгородск тоже Я надеюсь, вы все слышите. не спорю. Макс, куда ты накладываешь, тебе потом Да, не хватит дров. ты сходишь. Окей, же, Конечно. Потом, блядь, глюсин давление, бабка, блядь, температуры. Все. Ну, Дрова ворвать. мы у Лёшки вообще украли. Да? Ну, Павел. Знаешь, что это Иванова? Павшего. Я, блядь, эти дрова знаю откуда взять. Откуда знали-то? Оттуда. Ну-ка возьми-ка полено-то, почитай, там написано на самом деле. Лёшка Иванов, Павский. Все на погост туда пойдете? Кстати, слово погост. Иди ты нахуй, Макс, я слушал сегодня всю дорогу, блядь. Я как зарядил, блядь, Мы вместе слушали. Хорошо, пойдем. на кладбище. А ты куда собираешься на погост? Я пошел туда. Ты спроси? Спросил, ты пойдешь? Мама пойдет. Мама пойдет. Я поеду. Ну, допустим. Да ты завтра в 6 часов встанешь только, куда ты поедешь. Ну, Да, да, ты зараз Ты не встанешь. спавший. в 6 утра встану и поеду. Сначала на погост. Бля. Почему сразу уйти? Ну что там, где хлеб-то, кто обещал хлеба-то? Приехал тут, блин, Жареного. без хлеба, без картошки, блядь, какое-то пиво принес, вонючего. Соловьем воняет, блядь, сам говорит. Пошел ты нахуй, Коля. Кстати, давай есть буду. Где там хлеб-то? У меня хлеба вообще нету. На, я еще хлеб буду жалеть. Что ты сказал? Так я А купил, что, украл, больше нету? Больше нету. А чем затылку хуем будет? Жарим и пожрем, да, Да чё? ладно. Ты нахуй нам нужен. Я серьезно говорю, больше нет хлеба, чё? Я вижу. Будь воду, ну? Аква червищи. А ты? У нас. Да, скучно. Что-то не хватает.